Здравствуйте, мои дорогие друзья, мои дорогие любимые подписчики и те, кто, быть может, совершенно случайно заглянул на канал Таро Немо. Таро расклад – неожиданный поворот событий и неожиданный поворот в вашей судьбе. То, что вас заставит изменить свои планы. В ближайший месяц, вот давайте узнаем. И у нас, правда, поворотный месяц может быть именно август. Кто смотрит это видео теперь, ну а для тех, кто открыли даже чуточку позже, значит, для вас судьба складывает такую тропиночку, да, по которой вам нужно пройти, и именно теперь у вас происходят тоже какие-то поворотные моменты. Вот давайте мы с вами узнаем. И вначале мы сделаем сигнификацию, чтобы вы могли определить, насколько расклад подходит лично вам. И наш расклад подойдет, как и для моих любимых девочек, все девочки, неважно какой возраст. И для мужчин, только мужчины, перекладывайте на себя. Итак, кто вы? Что в вашей жизни происходит прямо сейчас? Вот о чем вы сейчас думаете? Или каково ваше настроение? Что, может быть, уже сложилось до этого времени? Где-то карты, может, нам подскажут, какая история будет развиваться. Но тут у нас старший аркан, вы сейчас как во власти судьбы. Колесо судьбы, или мы говорим колесо фортуны. Здесь, ну и правда, у нас и период такой планетарный, когда мы зависим от того, что меняется в судьбах людей, какие решения они принимают, или от того, что происходит вокруг. Ох, как здорово! Наверное, для многих из вас могут быть подсказки, поскольку два старших аркана не говорят о какой-то конкретной истории. Они лишь продолжают то, что я сказала, потому что аркан звезда – это выбор правильного направления, причем лет на 10, мои дорогие. Как бы это странным ни показалось, но именно сейчас меняется ваша судьба. От этого будет зависеть очень долгая история в вашей личной жизни. И здесь, скорее всего, будет какой-то выбор. Причем, может быть, вы получили уже какую-то новость, или вы ее вот-вот получите. Восьмерка жезлов могла карта, ну, как бы совпадать с тем периодом, когда вы сами совсем недавно, может быть, поменяли свои планы. И это пришлось поменять, либо так обстоятельства сложились, либо, мои дорогие, знаете, у кого-то из вас могла сложиться такая ситуация, ну, к примеру, вы что-то не собирались делать, или вы куда-то не собирались ехать, или вы не собирались с чем-то, с кем-то соглашаться. А вот тут так все перевернулось, что вы, может быть, сейчас думаете, а вот как правда так получилось? Я еще вот, может быть, вчера или месяц тому назад ни о чем таком не думала, а тут вот что-то переворачивается. Вам пришлось вот именно после какой-то новости или какого-то события, или какого-то важного разговора, может быть, это СМС у кого-то, или какая-то важная переписка, или то, что вам сказали по работе. Но вот здесь именно есть люди, которые оказывают влияние на вашу жизнь. Карта мага. Конечно, карта будет говорить о том, что вы сейчас словно маги и волшебники, и не случайно складывается вот такой период жизни, то, что происходит, вы должны как себя видоизменить. Или, может быть, для вас сейчас будут в дальнейшем уже разворачиваться события таким образом, когда вам придется как новыми дорожками идти. Вы даже можете не предполагать, как вот, знаете, иду на ощупь, потому что как разовьется событие, я не знаю. И, может быть, совсем недавно вы на что-то подобное вынуждены были согласиться или как позволили себе пройти вот именно этой дорогой судьбы, потому что, к примеру, иногда ведь мы тоже, как, да, четверка мечей, какое-то было, может быть, размышление, у кого-то была пауза. Либо тут какое-то дело вроде сдвигается с мертвой точки, либо это связано с конкретным человеком, у которого тоже что-то поменялось, причем резко, и вы-то себе и сказали, дай-ка я пройду вот этой дорожкой судьбы. Если откажусь, я могу что-то потерять. У кого-то вовремя как чуйка сработала. А с чем это было связано? Ничего себе, не хотят карты говорить. Вот белая карта в этой колоде означает о том, что у вас как какой-то положительный момент от того, что происходит сейчас, он будет удвоен. Вы как пишете с чистого листа собственную историю. Но перед вами открывается, вот знаете, как чистое полотно. И то, что вы напишете, может быть, поэтому и аркан звезда, вы сейчас можете как переиграть что-то, переиначить. Перед вами сейчас пространство откроет поле возможностей. Да, вы там не были. И вам придется где-то каждый раз, может быть, так на ощупь идти и дальше. Прежний опыт вам явно тут не пригодится. Вы можете оказаться или уже где-то
чувствуете, что вот так ситуация складывается в моей жизни, что ничего подобного я не планировала или не планировал. И это может вызывать у вас страхи, внутренние какие-то сомнения. Почему? Потому что вы чувствуете, что что-то завершается. Вы сейчас проходите трансформацию. Но вы как не сами идете, да, а вас именно ведут, мои дорогие. Очень интересный явно будет у нас сегодня расклад. Вас высшие силы ведут. И именно той тропинкой, по которой, может быть, и идти-то так страшновато. Или я не чувствую себя в безопасности. Или я не чувствую себя, уверенным в сегодняшнем, завтрашнем дне. Есть, может быть, как и сегодня, сомнения, поверьте, они будут еще какой-то период. Мы от этого не уйдем, потому что всегда, словно с чистого листа, эту историю написать очень сложно. Это, знаете, может быть, кому-то из вас вот недавний период был очень какой-то архисложный. И вот теперь это уже практически завершилось. Но это завершилось какое-то действие. Это, знаете, как высшие силы перед вами, или не перед вами, а для вас сформировали некий фундамент, от которого вам только предстоит оттолкнуться, чтобы ступить вот на эту новую тропинку. И вы-то чувствуете, что да, это что-то другое начинается в моей жизни, но и одновременно с этими чувствами приходит ощущение ненадежности, тревоги. Вот это может быть, потому что мы там не были, мы там не ходили, или мы с конкретными людьми вот в таком амплуа, или в таком взаимодействии, мы не общались, или как-то человек поменялся, но управляет как высшая сила, что-то пытается завершиться. И тут даже невозможно предположить, во что же выстроится конкретный сюжет. Если это где-то совпадает вот с той невесомостью, которую нам описали карты, давайте будем смотреть дальше. Что же там за внезапные повороты? И мы первое, что спрашиваем, так что же внезапно? Что в вашей жизни будет внезапно и изменит ваши планы? Давайте по очереди. Сначала внезапности. Итак, что будет для вас внезапно? Влюбленная. Будет какая-то встреча и одновременно выбор. Для кого-то из вас будет развиваться именно ситуация личной жизни, так как вы даже не можете сейчас это предположить. Для вас открывает судьба совершенно другой путь в том плане, что тут действительно, так как были прежде отношения, они так продолжаться не будут, что-то будет меняться. Причем это может быть связано с тем, что либо человек на выборе, либо у вас какой-то существует выбор, когда, это не на 100% что-то ясно, а когда вы понимаете, что у вас тоже как обстоятельства, события какие-то, в которых вы находитесь, они на вас оказывают влияние. Но вместе с этим вы получите какую-то совершенно, может быть, новость, которая связана, я не исключаю, что с деньгами. Для кого-то из вас, нет, тут берите шире. Для вас судьба откроет совершенно новую дорогу, именно потому что здесь у вас может как совпадать вопросы денег, вопросы личной жизни. К деньгам мы можем свести даже вопросы имущества, движимого, недвижимого, или какие-то, темы, которые вам придется проговорить. Причем вам, как правосудие, это карта кармы, вам дается возможность, мои дорогие, вот именно как будто вам что-то принадлежит. И может быть прежде этого правосудия, но оно не состоялось. Или, и это совсем не обязательно, как вы это видите. А тут именно старший аркан, это как видят высшие силы. Тут уже как... Хотите верьте, хотите нет, но вот мы с вами окажемся в какой-то ситуации, которая будет зависеть, опять же, не от ваших желаний, а именно от того, что сложилось. Или вам придется учитывать сразу несколько факторов, поэтому может быть и выбор не совсем простой. И это будет вот именно как однозначная какая-то весть, или мы это принимаем, или мы идем по этому полю, такому пустому, может быть. Причем это не выжженное поле, это что-то очень приятное. Это то, что, знаете, перед нами совершенно новые горизонты открывает и будет иметь развитие. Вот у вас сейчас какой-то выбор, и вы действительно делаете этот выбор в таких вибрирующих энергиях, когда вроде бы есть и опаска, есть и сомнения, но
где-то внутри себя вы чувствуете, очень хочется пройти по этой дорожке. И давайте узнаем, что же это за дорожка. И вот я должна сказать, здесь, смотрите, какая-то история была словно замороженная или подвешенном состоянии вы находились. И долгое время, возможно, почему вы можете где-то испытывать сомнения или вот этот выбор себе как, удвоить энергии выбора и удвоить одновременно сомнений. Потому что в предыдущий период долгое время что-то не решалось. Долгое время, может быть, у вас был такой сложный период, который состоял только лишь из каких-то разочарований. У кого-то из вас, если это касается личной жизни, вы словно были, может быть, с любимым человеком на расстоянии. Или ваша история, может быть, и семейная, когда обстоятельства вас тоже так вот по разным континентам, странам, городам развела судьба как будто, да, и вы вот это расстояние могли чувствовать, что долгое время, к примеру, я не мог как состыковать какие-то вопросы, и, может быть, тому виной действительно как и время, так и расстояние, когда либо встретиться не могли, либо когда нужно было что-то ожидать очень долго, опять же по времени. У нас выпадает императрица. Здесь сама судьба меняет ваш статус или складывает какие-то поворотные моменты для того, чтобы в вашей жизни изменился не только статус, а само качество жизни. Туз чаш. А что же за поворотный момент? Что же за поворотное событие? Семерка жезлов. Здесь много каких-то будет новостей. Смотрите, карта сила. И у нас выпадала карта мага. И если это карта мага, и мы говорим мужская энергия, все-таки карта сила – это женская энергия. Поэтому здесь, правда, с учетом аркана влюбленная, какая-то история непростая, которая была связана с людьми, то есть двумя любящими, возможно, людьми, но это не есть просто, знаете, эмоция. Это два сложных человека, которые не то что без оглядки, вот так вот могут поддаться чувствам, а у которых, как знаете, срабатывает что-то в сознании, что нет, стоп, что же это я тут вот так расслабилась или расслабился. У меня еще ворох каких-то незаконченных дел. У меня еще есть какие-то, может быть, ответственные моменты, когда от вас кто-то зависит, еще есть нерешенные вопросы. Так вот, для вас какой-то поворотный момент будет через вашу личную жизнь, который будет касаться, может быть, и еще и всех тех вопросов, которые вы для себя когда-то как устанавливали. Но правда, тут по четверке мечей, тройка мечей, смотрите. Тут была какая-то пауза для достаточно сильного человека, поворотный момент. Будет такой поворотный момент, примите это к сведению. И это тоже, мы не можем это сбросить со счетов, потому что в какой-то момент жизни, может быть, совсем скоро, вы как заново вспомните все то, что было прежде, и вы вот именно то, что по тройке мечей, да, как израненное сердце, вот есть какая-то составляющая в вашей судьбе, которую забыть невозможно. Но любая тройка, мы говорим, это карта будущего, по четверке мечей мы приводим мысли в порядок. Мы как будто переосмысляем, вот у вас поворотный момент с этим будет связан, что да, тут правда есть какая-то возможность, как шанс вам дает судьба, но она именно связана с тем, что раньше вы что-то не получили, раньше у вас что-то не состыковалось, раньше не было именно этой возможности. И вы как на долгое время разуверились в себе, или вот эти внутренние страхи, они как вас поглотили. А в реальной-то жизни что же будет, с кем это будет связано? Семерка чаш. У вас как открываются, знаете, и нулевой аркан. А вот тут очень интересно, мои дорогие. Здесь будет такая история, когда перед вами, как судьба, может быть, через конкретного человека, опять же, у нас аркан влюбленная, перед вами откроет предложение. Или от конкретного человека. Это могут быть совместные обсуждения. Это может быть стечение обстоятельств, когда где-то оптимизмом вы вот-вот наполнитесь. Это будет поворотный момент. И почему? А потому что вы что-то такое услышите, что вас это как цеплять будет. Вас где-то, может быть, как чувство самосохранения,
именно сработает, но в том плане, что мне от чего-то нельзя отказаться. Шестерка чаш. Точно это будет связано с какими-то людьми, которых вы очень хорошо знаете. Конкретный человек, мои дорогие. От конкретного человека последует как какое-то предложение. И с одной стороны, это может быть недоверие. Недоверие именно потому, что как-то либо очень продуманный человек, либо он в любой момент может, как дать заднюю, или как свернуть с той тропинки, которую вроде бы мы начали проходить вместе. И тем не менее, вот сложные чувства у вас будут. Поворотный момент. Согласиться или отказаться, вы будете думать. Поворотный момент еще будет в том, что вам захочется это время как продолжить. Вам будет очень сложно сделать этот выбор. Я могу сказать еще и следующее. Вы можете столкнуться с такими нюансами, когда вы чего-то не знаете, вы где-то не были. Вы можете оказаться в такой ситуации, в которой вы тоже не были. Или когда вы чувствуете себя, что, может быть, это будет, правда, связано с расстоянием, и у кого-то даже с людьми, которые говорят на другом языке. Как будто вам недостаточно понимания, да, и поэтому где-то затруднено вот именно сам ваш рациональный какой-то расчет. А его очень хочется, потому что аркан сила. Тут вот именно нужно подойти с такого здравого смысла. А подойти вы к этому не можете. Вы как видите одну сторону медали, а вторую сторону вы не видите. С одной стороны, это будет для вас какое-то приятное событие. Несомненно, вас что-то совсем скоро порадует. Но а что это будет? С кем это будет связано? Или с чем? Двойка мечей. Опять же нам про выбор. Королева жезлов. У вас как могут значительно усилиться ваши позиции, или вы можете совсем скоро решить вопрос по части денег, или вы будете видеть, что вот именно та концепция, которая у вас складывается, я не знаю, может быть и по отношениям, у кого-то тема, когда, да, она тоже деньги присутствует, может быть имущество, или какие-то вопросы по части жилья. То есть вы видите, вот перед вами откроется, что, есть для меня четко какие-то бонусы, мои дорогие. С чем или с кем этот выбор связан еще. Но для этих бонусов мне нужно как отказаться от чего-то. Для этих бонусов словно мне нужно начать мою жизнь с чистого листа или как будто повторить, уже в другом контексте что-то. Провести как вот эту трансформацию в собственной жизни, а по-другому как будто на лад это не пойдет. Очень интересно. А что произойдет, хочется спросить. Хорошо, предложение. Какой-то такой нюанс. А что будет происходить в ближайший месяц? Аркан мир. И мы верим, что больше мира будет на планете Земля, правда? Что сильные мира сего наконец-таки договорятся. И я должна сказать, все-таки, когда этот аркан выпадает, да у нас сейчас планетарные транзиты таковы, что, знаете как, сама Вселенная стремится к миру. Но ведь и для кого-то из вас, мои дорогие, что скоро произойдет, вам придется с кем-то мириться. Может быть, иногда, вот, кстати, не одна карта выпала, была ссора. Может быть, было и, как я говорила, долгое молчание. Было какое-то разочарование, когда подвешенная ситуация, да, или зависшие отношения. Невозможно было установить контакт, или невозможно было тут вообще на что-то ориентироваться. И вот теперь вам придется себя перенастроить на почетный компромисс для кого-то из вас. А может быть, тут и та обстановка, которая вокруг вас происходит, она вас тоже где-то подталкивает принять очень важное решение. Как будто согласиться на тот шанс, который есть, а не строить это, иными словами, лучше синица в руках, чем журавль в небе. Правда, тут могут быть бывшие или могут быть какие-то истории, я не исключаю. Может быть и связаны, король мечей. Иногда вот именно экс-персоны проходят. Или люди, опять же, у вас шестерка выпадала кубков. Те, кого нам казалось, хорошо знаем. Но это могут быть еще и одновременно, знаете, какие-то такие предложения, которые, вот как эта чаша, она есть одна, их не несколько. Это не то, что нам человек говорит, вот можешь это, можешь то, можешь что-то еще. А он говорит нам, вот у тебя есть такой вариант, и все.
Вот какая-то такая история. И, может быть, для кого-то это будет совершенно необходимо, действительно, на что-то решиться, потому что часто ведь тут у нас проходят эксперты, юристы, адвокаты, чиновники или люди, которые наделены властью. То есть власть есть у человека, с ним, может быть, и сложно договориться, может быть, где-то есть элемент недоверия, или совсем скоро вы услышите так много информации, что вы в ней запутаетесь словно. Будьте к этому готовы. И я могу сказать, король мечей, император, вполне вероятно, что тот человек, который для вас своеобразную преграду или путаницу даже у вас вносил прежде в вашу жизнь, но у вас будет какое-то взаимодействие, и вам нужно будет отстроить словно взаимоотношения заново. Мои дорогие, тут что-то будет для вас так кардинально меняться, что да, вам придется именно, может быть, и в чем-то участвовать. Или как вам придется, вот смотрите, тут ведь не случайно у нас так правосудие выпадает. Тут как по судьбе пройти, может быть, какой-то путь, который касается согласований и каких-то инстанций, контор, разузнать, как работает закон. Здесь будет, несомненно, какая-то зацепка, которая вот туз чаш. Перед вами вот вы идете к этому, или к этой радости, к этому изобилию, процветанию. Но у нас же, опять же, выпадал императрица. У нас уже на сегодняшний день, как бы на кону, мы видим два аркана. Император, императрица. Причем не все так просто, потому что у вас еще и выпало аркан силы, и у нас в сигнификации выпадал аркан мага. Тут мало что маг, так еще и император, хочется сказать. Конкретный человек, мои дорогие, который присутствует в вашей, по крайней мере, жизни, и какое-то взаимодействие будет продолжено, но совершенно в новом ключе. Причем вы-то будете то и дело вспоминать какую-то прежнюю историю, которая была у вас связана с тем, что долгое время ничего не продвигалось. Из-за этого не хочется обмануться, не хочется доверять, и, может быть, не хочется мириться у кого-то и так. Давайте мы спросим, такой вопрос зададим. А что это будет за предложение? Что это будет за ситуация? Что это будет для вас? К чему приготовиться? Что это будет за действо такое? Очень интересно. Что это будет для вас? Рыцарь Пентаклей. Правда, тут будет, знаете, как однозначное что-то. Вы можете расценивать этого человека, ой, занадто продуманный. Точно продуманный. Здесь может быть какая-то история, которая напрямую касается финансов. Кстати, король Пентаклей может символизировать, кому-то, может быть, придется не только улаживать какие-то вопросы в законном порядке, но еще и отправляться в банки. Может быть, это тема, которая связана с кредитами. Вам, тут сложно, может быть, придется, мои дорогие, верховная жрица, когда мы должны себя и сохранить. Но нет в реальной жизни четких вот таких граней, когда мы можем для себя определить, вот это в плюс, а вот это в минус. Здесь все зыбко. Будьте к этому готовы. Что же это еще будет происходить? А вот оно, колесо судьбы. Вы что-то не можете предугадать. Вот позвольте себе пойти по ситуации, которая складывается сейчас в вашей жизни. Тут явно нельзя от чего-то отказаться, потому что вот этот выбор, он происходит не просто в вибрирующих энергиях, мои дорогие, а здесь вам, есть этот элемент, как вам чего-то не договаривают. И не договаривают не потому, что вас хотят обмануть, а тут конкретный человек, с которыми у вас как раз и будут вот эти вот согласования, разговоры, может быть, и перемирие какое-то или почетный компромисс. Сам человек, у него в жизни что-то меняется, и он пока и хотел бы, но не может распланировать точно. Он не может распланировать свою жизнь на далекий период времени. И вот, наверное, встречаются две судьбы, поворотный момент. Вот ваша судьба соединяется с судьбой какого-то человека, и у вас будет какое-то взаимодействие, причем у каждого, понятно, по-разному. У кого-то, я допускаю, может быть, это темы, которые вообще касаются не личной жизни, работы или каких-то важных бумаг, то тогда примите к сведению, вот вы сами в этих вибрирующих энергиях, и он, или она, да, а у кого-то в личной жизни. Значит, есть какие-то третьи факторы, понимаете? Или третьи люди, которые оказывают влияние.
на человека. Может быть, поэтому у вас, кстати, прежде и не получилось решить какой-то вопрос, потому что были другие особенности, были, опять же, вот другие какие-то, как другая система, или были другие обстоятельства. Тут обстоятельства меняются, тут сама судьба пытается вам подстроить какую-то ситуацию, чтобы для вас это в конечном итоге была как какая-то фортуна, или для вас это был поворотный момент. Примите к сведению, 2 карты скорости, 2 карты быстрых событий. Вот совсем скоро вы можете услышать то, чего вы не ожидали. И вам придется собраться и именно либо куда-то поехать, может быть, совершить много поездок, может быть, много переездов каких-то мелких из одного места в другое, или куда-то поехали, там какое-то время пробыли, потом вернулись на прежнее, из этого прежнего поехали в 3-е место. Вот что-то такое вам предстоит. По колесу фортуны мы этого не можем отменить. 2 старших аркана. Вот именно так, 2 карты, вот именно того поворота судьбы, которые у вас ложатся близко. Может быть, это сталкивается, да, как ваша судьба и конкретного человека. У вас именно тот период, когда вам по судьбе, как и вам, так и другому человеку, именно, как состыковаться, взаимодействовать какое-то время. И поверьте, этот срок невозможно просчитать. Сколько это будет продолжаться, неизвестно. Потому что нам пока рассказывают на короткий период времени, но здесь, как и у вас, будет очень многое меняться, так и в жизни конкретного человека. Ну ладно, так вот не могу сказать, что прояснила, потому что много старших арканов. Но для вас в этом, безусловно, вы знаете, как вы будете, что вам это все приносит, если, да, мы вот такой вопрос зададим. 2 пентаклевые карты. Для вас уверенность в деньгах это будет. Или решение какого-то финансового вопроса. Хотя я не исключаю, что этот вопрос может быть связан еще и одновременно, именно с законом, с властью, с каким-то порядком, к чему все идет. 5 мечей. Вот вы будете вспоминать то и дело о какой-то ссоре. Она вас, как знаете, к чему все идет. Оно придет в конечном итоге к какому-то основному решению. Причем решение может быть конкретного человека. Вам могут даже сказать что-то достаточно, так, знаете, как безапелляционно. Или могут, опять же, перед вами такой выбор создать, который без выбора. Когда, если отталкиваться от того, чего мы хотим, то мы этого не хотим. А мы понимаем, что если мы сейчас откажемся, то навсегда. 2 чаш, карта любви. Карта того, что мы договариваемся. В этом у вас фортуна, мои дорогие, это точно. Вот обратите внимание, у нас как кадуцей в центре, да, между парой. И это как небесное благословление. Вот какой-то союз, как на долгое время, благословляют высшие силы. Вы нужны конкретному человеку, а он нужен вам. И вот к чему это все идет, это будет продолжено. Но, может быть, это сложно, кстати, как и для человека. У вас будет, несомненно, какой-то период, когда вам придется, как договариваться или притираются, это так, если можно выразиться, 2, да, паж, чаш. Это будет, несомненно, вот посмотрите тут для вас, как судьба складывает. Пусть такими мелкими, аккуратными шажками, через сомнение или через неуверенность вашу, вас ведут к полному почти исполнению желания. Но насколько полное, я не говорю, но все же это по максимуму 10 чаш. Это близкие люди, это радуга, это всегда новые возможности. Наполненные вот эти 10 чаш, и у нас дом, это когда сразу несколько вопросов и тем у вас могут решиться. А тем не менее, начинается с одного шага, который такой робкий и словно в сумерках, который, сейчас он не прояснен наверняка, мои дорогие. Тогда давайте будем спрашивать. Все-таки я любопытная. А что будет продолжено? Что это будет значить для вас? Что в вашей судьбе после этого поворотного момента? То есть выбор, он присутствует. Но я тут вижу, что вы соглашаетесь, мои дорогие. Как будто не оставляет нам жизнь других вариантов, правда. А что же будет продолжено дальше? Правда, к чему еще приготовиться?
Пятерка пентаклей это, знаете, такая ситуация всегда недостатка. А вы столкнетесь на последующий период с такой ситуацией, когда вы увидите, что... Кстати, я не исключаю. Тот человек, который, может быть, вам придется, да, с кем-то взаимодействовать, тогда примите к сведению такой вариант. Здесь может быть, правда, вас соединяют, как, знаете, нити Ариадны, причем как будто у каждого своя эта нить, но вот в каком-то месте, в каком-то перекрестке вот ваши судьбы и пересекаются. И я тут уже говорила, что вы решаете вроде финансовый вопрос. Вы как ресурсный человек становитесь. А потом вы можете столкнуться с прямо противоположной ситуацией, когда у человека будет какая-то финансовая сложность, и вы придете на помощь. Как будто сначала он вам, или, может быть, это будет связано с документами, или с чем-то, ну, с какими-то обстоятельствами. И вы ему придете на помощь. Может быть, это будет даже связано, знаете, с чем? Что человек будет проходить какой-то очень сложный период жизни, когда кроме вас ему не поможет никто. Вот удивительный расклад. Человек проходит, правда, трансформацию. И если это, знаете, как вы свою трансформацию словно сейчас завершаете, да, потому что мы говорим, помощь все-таки конкретно, нам много карт об этом сказали, должно быть продолжено взаимодействие. Но как и человеку суждено участвовать в вашей жизни, поверьте. А потом вам придется участвовать. Как поддерживать этого человека. Вы словно вот как два искателя, да, будете строить совершенно новые планы. Возможно, и вы, и какой-то человек, если это касается особенно личной жизни, здесь как ваши ориентиры меняются. Имеется в виду ориентиры по части, к примеру, жилья. У кого-то могут быть такие темы, которые будут связаны даже с переездами. Вот я такое не исключаю. Если эта ситуация именно откликается, но где-то больше документы, работа, вот что-то такое, то тогда здесь будет взаимодействие, как взаимопомощь, да, и для вас может быть какой-то даже новый проект, вот, или вас судьба сведет, если у кого-то проигрывается, допустим, как руководитель, или какое-то лицо, которое как партнер, может быть, по бизнесу, через какое-то время, ну, правда, будут такие происходить изменения в жизни человека, что вы не только будете поддерживать, но у вас получится еще как в новом контексте взаимодействия, какая-то взаимопомощь. И в этом будет еще тоже означать такой, знаете, как урок судьбы. Может быть и для вас, может быть и для конкретного человека. Вы можете даже надумать вместе, правда, куда-то поехать. Вот я случайно, тут мне как подсказка пришла, и выпадает шестерка мечей, ведь и правда, для кого-то из вас это может быть ну, как соединение судеб, или когда вы вместе окажетесь в одном каком-то месте, либо так складывается, что какая-то дорога, она будет интересна и вам, и другому человеку. Для кого-то из вас это будет означать вообще какой-то новый проект, может быть, по работе, по творчеству, может быть, будет связано с интернет-проектом или с тем, что это будет, как, знаете, где-то совмещать в себе новые технологии, или когда вы будете вместе даже что-то изучать, вы как какую-то дорожку будете вместе проходить, потому что ведь всегда по шестерке мечей мы как будто отплываем от прежнего берега, потому что там безжизненная пустыня. И нам нужно мужество, совершенно необходимо для того, чтобы пройти какой-то тот путь. Вот у вас сейчас как вот этот чистый лист, вот подобный чистый лист будет для человека. Но вы будете, то есть вот в какой-то момент сильнее, чем другая персона. Это вы как будто поведете за собой. Или, ну, вот такое сотрудничество может сложиться в конечном итоге. Всегда говорю, когда шестерка – это победа. У вас выпадает две победы. Шестерка мечей, шестерка жезлов. Но тут какая-то совместная победа. Вот у вас кто к чему ведет. Для кого-то из вас будут решаться вопросы и в последующем
жилья, дома, совместных взаимоотношений и одновременно десятка пентаклей. Правда, здесь благополучие, как будто даже если что-то пришлось потерять, то вы найдете вдвоем во взаимодействии, правда, с кем-то еще значительно больше, чем вы предполагали. Но для этого вам придется пройти не одну ступеньку своей судьбы, не одну как тропинку, а словно жизнь нам, знаете, несколько раз нам устраивает экзамен. Может быть, и вам придется по ходу развития событий каждый раз чему-то обучаться. Будет обучаться, может быть, или адаптироваться и другой человек. Вы как будто вместе можете создать какой-то шедевр. Или, может быть, у кого чего касается. Или тут, правда, организовать какую-то свою, словно, команду. Может быть, по рыцарю мечей. Давайте положу эту карту сюда. Для вас будет еще такой момент в вашей судьбе, причем для двоих. Когда, столкнувшись с какой-то новостью, вы будете, вот именно это не для одного новость, а это новость для двоих, когда вы будете дополнительно, к примеру, изучать, как работает закон, или вот именно искать какую-то правду, мои дорогие. У вас какой-то лабиринт для двоих должен закончиться. То есть на этом все не заканчивается. А к чему это в конечном-то итоге все идет? Шестерка пентаклей. Наверное, я не буду больше доставать карт, потому что нам тут затяжку показывают, какую-то историю. Поэтому, если у кого-то сейчас, допустим, вопрос, продолжатся ли наши отношения, еще как продолжится. Или и если это совпадает где-то с сигнификацией и первыми картами, о которых я говорила, тут очень много подтверждений какой-то истории, когда вам какой-то совершенно новый сюжет вашей судьбы придется написать другому человеку, а потом эти два сюжета соединить воедино. 3 шестерки. 3 шестерки, причем шестерка пентаклей, помощь высших сил. Поэтому я останавливаю наш прогноз. Это, знаете, вот именно высшие силы вас ведут, и первый у нас аркан влюбленные. Поэтому карты говорят о том союзе, который будет продолжаться именно потому, что вы как по судьбе. Вы и какой-то конкретный человек. Я вижу так. Причем во взаимопомощь, в взаимную поддержку. Но более того, это еще и в развитии какого-то, может быть, вашего сообщества или вашего общего дела, или это будет общее какое-то вдохновение, которое вас будет определять. Мне сложно очень судить, но тут действительно то, что как на небесах соединено, не смогут разделить люди. Но не просто, это правда. Поэтому поворотных таких моментов тут не один, а сразу множество. Все ведь с чистого листа. Перекладывайте на себя, мои дорогие, а я благодарю вас за то, что вы смотрите мои видео, за то, что вы мне пишете искренние душевные комментарии. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал, подписывайтесь на мой телеграм-канал. Там все мои прогнозы и все виды моего творчества. Читайте публикации на моем сайте. Все ссылки в описании под видео. А я вас люблю. И вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.